Вот такое кострище пришло. Открываем. Установили уже на место. О, бомба! Смотрите. Давай крышку снимем, посмотрим, что там внутри. Во. Крышка с сеточкой, чтобы можно было уйти и искры не летели. Выглядит это вот так со стороны. Вот эти выемки специально для засовывания зольника. Я посмотрим, где зольник у нас. Зольник должен быть где-то здесь. Такая сковородка. Оп. Вот он, здесь. Давай, вытащи, попробуй, посмотри, как это выглядит. О, это зольник. Как раз внутри можно всю золу скинуть, и все будет отлично. В общем, получилось супер. Спасибо производителю. И крышка вообще классная. Атас.